Добрый день, участник вебинара «Организация внутришкольного контроля и мониторинга». Сегодня мы поговорим о том, каким образом грамотно выстроить систему, даже план работы по контролю, внутришкольному контролю. В условиях последовательного изменения образовательного процесса в современной школе, когда на первый план выдвигается обеспечение высокой результативности обучения, наравне с его комфортностью как для обучающихся, их родителей, так и для педагогов, осуществление контроля, которое является заключительной функцией управленческой деятельности, становится особо значимым. Таким образом, план внутришкольного контроля уже давно стал неким таким базовым документом организационно-управленческой направленности, предусматривающий проверку базовой деятельности всех структур образовательной организации. Чтобы функция контроля, согласно этому плану, реализовывалась в полной мере, не создавая трудностей для участников учебно-воспитательного процесса при составлении документа, необходимо обеспечить соблюдение ряда принципов. На администрацию образовательной организации законодательно возложено полномочия по самостоятельному решению многих вопросов, регулирующих образовательные отношения в учреждении, в том числе и обеспечение внутришкольного контроля. В связи с этим директор вынужден выстраивать порядок и содержание проверки деятельности педагогических и иных работников по исполнению служебных обязанностей в рамках установленных требований. Таким образом, составление плана составляется он, мы помним с вами, на учебный год в соответствии с ВГОС. Это важнейшая часть управленческого процесса, без которого невозможна продуманная и последовательная реализация оценочно-контролирующих функций. Процедура исполнения администрации образовательной организации контрольных функций законодательно не регламентирована, что позволяет образовательным организациям самостоятельно проектировать контрольно-надзорную деятельность, ежегодно составляя план этого самого контроля в наиболее комфортной форме по определенному образцу. Структурно этот план представляет собой документ, традиционно представляемый в табличной форме, в котором отражает широкий круг направлений деятельности, самостоятельно регулируемых в образовательной организации. К их числу, как вы видите, относится специфика организации образовательной деятельности. Это и результаты освоения обучающимся основной образовательной программы, и соблюдение прав всех участников образовательных отношений, исполнение должностных обязанностей сотрудниками и соблюдение норм трудового законодательства и многие другие функции, которые и направления деятельности, которые мы с вами знаем. При этом план такого контроля на учебный год в соответствии с федеральными государственными образовательными стандартами, мы помним, что следует составлять с опорой на принципы научности и конструктивности, помня о необходимости следования философии системно-деятельностного подхода, обеспечения гуманизации, создания условий для реализации плана развития школы. На этапе планирования комплекса такого контроля очень важно обеспечить разделение уровней ответственности между директором, его заместителями, всем педагогическим сообществом образовательной организации, вы видите, не педагогическими сотрудниками, кроме того, представителями методического объединения, либо службы, как оно у вас называется. Иногда есть предметные методические объединения, есть еще и методическая служба в образовательной организации. И родителями, которые, как мы с вами помним, в условиях нового времени активно влияют на ход образовательной деятельности, так как они наши с вами заказчики. В этой связи в плане, соответствующим требованиям времени, следует предусмотреть мероприятия, направленные на предупреждение и профилактику рисковых ситуаций, в том числе связанных с возникновением конфликтов интересов между педагогами учащимися, представителями школы и родителями и так далее. То есть вот этих вот групп риска у нас с вами много. Поэтому проект плана
внутришкольного контроля на год, составляемый на основе версии аналогичных нормативных документов за предыдущий отчетный период, должен содержать стандартно оформленную титульную страницу, перечень ключевых целей, задач, табличную часть с перечислением запланированных мероприятий с участием, с указанием конкретных дат и ответственных. Ну и кроме того, приложения. Чтобы в рамках перспективного планирования обеспечить последовательное и систематическое совершенствование учебно-воспитательного процесса в образовательной организации, обеспечить оптимизацию работы всех структур, в перечень регулирующих и управленческих функций комплекса контроля необходимо включить следующие 6 направлений, которые представлены на слайде. Это и получение достоверной информации, и обеспечение повышения учебной мотивации обучающихся посредством усовершенствования, вы видите, и технологий, и систематическая коррекция деятельности учителей. Мы понимаем, что в рамках как внешнего аудита, так и внутреннего мы выявляем какие-то проблемы педагогические, поэтому их необходимо последовательно решать. И кроме того, хочется отметить, что почти во всех пунктах перечисленных есть такое понятие, как положительный настрой, объективность, всестороннего гармоничного развития как обучающихся, учащихся, так и учителей. Коллеги, мы с вами прекрасно понимаем, что показатель объективности на сегодняшний день один из самых важных. Это тот показатель, по которому оценивают деятельность образовательной организации и отдельных педагогов. И для того, чтобы создать показатель объективности был на достойном уровне, мы понимаем, что необходимо создать положительный настрой всех участников образовательных отношений. Что касается непосредственно практики составления плана на год в соответствии с федеральными государственными образовательными стандартами, то, на наш взгляд, концептуальным направлением управленческих действий в сфере контроля должна быть нацеленность на предупреждение, выявление отклонений и пресечение нарушений требований локальных правовых актов всеми участниками учебно-воспитательного процесса, при этом в ходе организации системной работы по профилактике отклонения от обязательных требований и исполнению контрольных функций администрации учреждения образования, первостепенное значение следует придать мерам, ориентированным на неукоснительное соблюдение участниками контроля, предъявляемых его уставом, программой развития и локальной нормативной базой требований, а выявление допущенных отклонений и наказания за них должны применяться лишь в как крайняя мера воздействия. То есть, повторю, мы план составляем с целью предупреждения, либо же констатация какого-либо несоответствия, либо нарушения. Ввиду многокомпонентности структуры современной образовательной организации, бесперебойная работа которой невозможна в отсутствии регулятора для успешного планирования, целесообразно использовать отчетную документацию за предыдущий период и разрабатывать локальные планы задания, которые впоследствии будут формировать план работы внутришкольного контроля. В главном управленческом документе логично предусмотреть реализацию контрольной функции по двум основным направлениям деятельности. Это образовательная деятельность и назовем его обобщенно сопровождение воспитательно-образовательного процесса. Образовательная деятельность, мы понимаем, что она включает в себя учебную, воспитательную, внеурочную учебно-воспитательную методическую работу и ведение экспериментально-поисковой активности. Когда мы говорим сопровождение воспитательно-образовательного процесса, это учебно-методическое, психологическое, медицинское, информационное, материально-техническое обеспечение и охрана жизнедеятельности. То есть все процессы деятельности, которые проходят в образовательной организации, нашли отражение в этих двух направлениях. Независимо от специфики применения контрольно-регулирующих функций в рамках соблюдения философии системно-деятельностного подхода важно обеспечить должную эффективность внутришкольного контроля, что возможно только при условии применения следующих принципов планирования. Вы их видите. Что мы
понимаем под последовательностью. Последовательность, то есть контролировать нужно не отдельные показатели работы образовательной организации, а все факторы, влияющие на учебно-воспитательный процесс. Непосредственно практику обучения, методический комплекс, условия ведения педагогической практики, принцип формирования кадрового состава, обеспечение безопасности детей, взаимодействие с родителями и детей с родителями, обучающихся с педагогами, педагогов с родителями и многие другие. Я перечислила лишь основные направления. Кроме того, использование относительно конкретного объекта контроля одного и того же метода из года в год обуславливает субъективность получения результатов, повышает вероятность их подтасовки. Поэтому необходима некая вариативность. В то же время поочередное применение обзорного, фронтального, персонального типов контроля способствует оперативному выявлению недостатков и их своевременному устранению. В свою очередь, многоуровневость, обеспечиваемая посредством контроля одного и того же процесса или объекта различными органами управления, например, директор образовательной организации, заместитель, представителями педагогического коллектива, либо же внешними приглашенными специалистами, позволит достичь объективности. В этой связи с целью реализации вышеуказанных принципов в план внутришкольного контроля по направлениям работы на учебный год в соответствии с федеральными государственными образовательными стандартами следует включить различные виды контроля. Это тематический, вы видите на слайде, представляющий совокупность контролирующих функций, которые реализуются на протяжении всего учебного года. Все мы с вами прекрасно знаем, что тематический внутришкольный контроль позволяет отследить текущее состояние процессов и объектов воспитательного комплекса, при необходимости показатели их динамики. И к объектам такого вида контроля относятся качество педагогической работы, показатели успеваемости учащихся, соответствие реализуемого педагогического комплекса программным требованиям, эффективность отдельных направлений воспитательной работы. И по результатам тематического контроля составляются документы текущей отчетности, то есть справки, рекомендации, приводятся разъяснительные беседы и административные совещания. Другой вид контроля – это фронтальный. Он основывается на всесторонней оценке процесса или объекта исследования. Проводится не чаще 1, 2, максимум 3 раз в учебном году. При реализации такого вида контроля предусмотрен мониторинг эффективности отдельных направлений учебно-воспитательного процесса. То есть, например, внеурочная воспитательная работа, дополнительное образование, методическая деятельность или отдельного подразделения. Например, мониторинг качества работы методической службы. Либо же мониторинг успеваемости 9 или 11 классов в рамке подготовки к государственной итоговой аттестации. В данном случае применение инструментов фронтального контроля также допустимо в период подготовки педагога к аттестации, для того, чтобы проследить уровень его педагогического роста. Разнообразие форм и способов реализации контрольно-управленческой функции, предусмотренная в плане внутришкольного контроля, способствует получению полной, объективной и достоверной информации, которая впоследствии должна быть грамотно обработана и использована для улучшения образовательных реалий. Чтобы гарантировать высокую ценность информации, полученной в ходе планового мониторинга, следует также предусмотреть период и длительность реализации всех планируемых к выполнению форм регулятивной деятельности. Они перечислены. Это входной контроль. Применяется в начале отчетного периода для фиксации ранее достигнутых результатов. Как правило, это 1-2 неделя, 3-4 неделя четверти первой. Второе. Предварительный, то есть направленный на выявление проблемных моментов в процессе реализации обязательных компонентов образовательного комплекса, например, организация предварительного экзамена. Текущий контроль выполняется для оценки результативности работы за определенный период, как правило, либо тема, может быть, полугодие, четверть.
Промежуточный. Мы помним, что данный вид контроля реализуется в рамках перехода от одного оценочного этапа к следующему. То есть, как правило, мы с вами промежуточный контроль знаний проводим в конце года. И итоговый контроль, как правило, наиболее знаковый вид контроля. Я напоминаю, что итоговый контроль за уровень основного общего образования предусматривает проверку знаний у обучающихся, сформированных за период обучения 5-9 классы. И также напоминаю, что в проекте обновленного федерального государственного образовательного стандарта начального общего образования понятие «итоговый контроль» уходит. То есть в конце 4 класса обучающиеся будут писать промежуточную аттестацию, не итоговую. Итоговая аттестация у нас предполагается теперь только на уровне основного общего и среднего общего образования. При этом важно помнить, что результаты итогов внутришкольного контроля должны обязательно учитываться при планировании аналогичной деятельности на будущий учебный год. То есть выявили мы с вами какие-то сложности, затруднения, понятное дело, логично, если мы работу по направленную на минимизацию этих затруднений запланируем на будущий год. И очень плохо, если из года в год у нас с вами кочуют одни и те же направления работы или фамилии одних и тех же педагогов. Значит, что-то у нас работает неправильно. Либо методическая служба не сработала в данном случае, либо контроль проводится только ради контроля, либо наказания, но ни в коем случае не для, в данном случае, да, не для выявления проблемных зон и разрешения этой ситуации. В этой связи возникает вопрос. Из года в год у нас почти одни и те же образовательные организации попадают в так называемые неэффективные или с низкими, с необъективными результатами. Коллеги, значит, мы с вами что-то не дорабатываем. Значит, наш с вами план внутришкольного контроля не срабатывает. Либо цель этого плана поставлена некорректно, неверно. И плюс к этому методическое сопровождение, к сожалению, оставляет желать лучшего. В данной связи предлагаю хорошенько проанализировать, какие изменения необходимо внести. А вы знаете, что на второй полугодие мы с вами можем вносить изменения в план дошкольного контроля и запланировать работу по выявлению проблемных зон, пока у нас с вами есть такая возможность. Я напоминаю, что в апреле месяце у нас предполагается проведение всероссийских проверочных работ, а во всех 20 муниципалитетах Республики Коми выявлены школы с необъективными результатами. Соответственно, где-то у нас с вами недоработка идет, и Институт развития образования готов помочь вам, если у вас возникают такие сложности. Далее у нас с вами планируется проведение итоговой аттестации. Я напомню, что у нас вот только сейчас мы написали с вами итоговое сочинение в декабре месяце, организовали его проверку, перепроверку, и, к сожалению, опять появились школы с необъективными результатами. Далее. Кроме того, я напоминаю, что все виды контроля должны быть у нас ориентированы на, так или иначе, на подготовку обучающихся к итоговой аттестации. К сожалению, при анализе сайтов образовательных организаций, ряда образовательных организаций, не могу сказать, что прям абсолютно большинство мы их проверили, но, к сожалению, в календарно-тематическом планировании мы не видим, не можем отследить все виды контроля, предусмотренные по данному предмету. Классический пример: в 10-11 классе обучающиеся в нескольких школах не предусматривают написание сочинения, что недопустимо. Поэтому бдительная просьба в этой связи: также пересмотрите, пожалуйста, сайты ваших образовательных организаций на предмет соответствия тех форм внутришкольного контроля качества, которые заявлены в федеральным государственным образовательным стандартам, либо же, если мы говорим по федеральному компоненту государственного образовательного стандарта для уровня среднего общего образования, и те формы, которые заявлены у вас в ваших рабочих программах учебных предметов. Проверьте, пожалуйста, их соответствие. Может быть, где-то сокралась какая-то ошибочка, и действительно вы это все проводите, но, к сожалению, это не нашло отражения в ваших программах.
Основными объектами контроля за состоянием преподавания и качеством знаний обучающихся, отраженным в плане внутришкольного контроля на год, должны стать научно-методический уровень преподавания, выполнение учебных программ, качество знаний, практических умений, навыков обучающихся и формирование у них научного мировоззрения, использование методов обучения, контроль за работой классных руководителей. Он у вас тут представлен, я на нем останавливаться не буду. В современных условиях слишком частый и сплошной контроль должен быть заменен рискоориентированным подходом, где контроль не является самоцелью, то, о чем я уже сегодня говорила, образовательной организации, а служит системой деятельностью администрации по обеспечению обучающихся качеством образования и защите законных прав и интересов участников образовательных отношений. Реализация индивидуального плана внутришкольного контроля учителя должна осуществляться в таком объеме, в том числе и внепланово, что отсутствие заявленных проверочных мер грозит неизбежным снижением качества образования, ущемлением прав участников образовательных отношений, охраняемых законом. В ключевом управленческом документе по внутришкольному контролю, который проектируется на учебный год, также следует уделить внимание закреплению норм по выбору интенсивности, формы, продолжительности, периодичности, проведение оценочно-мониторинговых мероприятий, которые могут быть определены отнесением деятельности педагога к какой-либо категории риска или опасности. Это, как правило, 4 основных категории. Первое – это низкие результаты педагога по реализации основной образовательной программы по итогам текущей промежуточной аттестации обучающихся. Иногда мы сюда же включаем и внешний аудит. ВПР, РПР, ОГЭ, ЕГЭ, функциональная грамотность с 2020 года. Второе – это отказ педагога от участия в аттестации на квалификационную категорию. А эта тенденция все более актуальна в современном мире. Третье – это несвоевременное оформление учебной документации образовательной организации. Ну и четвертое – это ущемление прав несовершеннолетних, применение мер физического или психического принуждения, что в наших образовательных организациях встречается крайне редко, но тем не менее при выявлении такого риска или опасности, конечно же, включается внутришкольный контроль. Важным в вопросах специфики разработки и реализации плана внутришкольного контроля на учебный год является закрепление норм по переводу на самоконтроль отдельных педагогов, имеющих стабильно хорошие результаты на протяжении длительного времени, когда администрация не включает этих педагогов в план проверок в течение ряда лет. Причем в данном случае срок может определяться коллегиально. Это будет своего рода некое поощрение к нашим коллегам за грамотно организованную работу. По карте самоконтроля педагогом может проводиться самостоятельная оценка соблюдения предъявляемых к нему обязательных требований с переходом на электронный документооборот. Такую оценку педагог может проводить в электронной форме. Все мы с вами в электронном журнале заполняем регулярно и протоколы контрольных работ, и откуда, собственно, мы можем выявлять, какие затруднения испытывают наши обучающиеся. Также хочется отметить, что при закреплении нормы интенсивности проверок на этапе планирования следует придерживаться целесообразных, реально подтвержденных практикой знаний, что обусловлено отсутствием нормативных требований к данному параметру и высоким риском создания дополнительного давления на участников учебно-воспитательного процесса. Эксперты сферы образования сходятся во мнении, что продолжительность одной проверки не должна быть более 5 рабочих дней. При этом в плане внутришкольного контроля на год нужно закрепить максимальное количество посещаемых уроков или занятий. К примеру, не более 5, когда мы говорим про предметные проверки. В ходе проверки деятельности педагога нельзя полностью исключить посещение уроков или занятий, ибо не увидев живого общения педагога с детьми, трудно оценить результаты деятельности педагога. В эти же сроки, как правило, проводится и документальный контроль оформления учебно-методической документации, используемой при исполнении обязательных и дополнительных трудовых функций, установленных трудовым договором и локальными нормативными актами.
Системная и продуманная до мелочей регламентация контрольных функций администрации и коллегиальных органов управления образовательной организации, реализуемая в соответствии с документами планирования, должна исходить из той позиции, чтобы в образовательной организации была информация достаточная и необходимая для принятия релевантных управленческих решений в рамках ее компетенции. Тогда такая система оценки может стать эффективным средством повышения качества образования и создания благоприятной образовательной среды. В этой связи я хотела бы вас познакомить с примерами, как может выглядеть план внутришкольного контроля. Классическая табличная форма, вид контроля, то, о чем мы с вами говорили, объекты контроля, цель обязательно. То есть мы должны понимать, не контроль ради контроля, а какую цель мы с вами ставим. Сроки обязательно, желательно, если это будет, если мы не знаем точные даты, то, потому что там рабочие, праздничные и так далее, карантины, все мы с вами живые люди, но хотя бы первая неделя, вторая неделя месяца, там, третья, четвертая, неважно, но мы должны знать, и коллеги наши с вами должны видеть, к чему они должны готовиться. Административный, классно обобщающий, тематический, персональный контроль. Например, вот здесь вот. Итак, вот такая форма. Да, это достаточно большой будет документ, но тем не менее коллеги будут знать. Это снимет, во-первых, и определенное напряжение в коллективе, когда мы с вами будем четко знать сроки, когда какая форма и вид контроля проходит. В более обобщенном варианте план выглядит вот таким образом. Контроль за выполнением, контроль за состоянием воспитательной работы, контроль за работой педагогическими кадрами, условия обучения и контроль за работой специалистов, психолога, медика, социально-педагогической службы. И далее вот у нас, видите, прописаны содержание контроля, цель, вид, объекты, то есть что будем проверять, ответственный, ну и, соответственно, подведение итогов. Что это будет? Для чего это нам с вами надо? Собственно, все прозрачно, все наглядно. Надо нам это с вами для того, чтобы коллеги могли видеть, какой документ после этого появится, какой документ они должны ждать, искать, готовиться и так далее. И вот по всем этим основным 5 направлениям контроля по месяцам расписана такая своего рода циклограмма. В завершение хочу напомнить, что если у вас возникают какие-то сложности, проблемы, то Институт развития образования и в моем лице, в том числе и в лице моих коллег, Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности, будем рады ответить на все возникающие вопросы. Обращайтесь,